Ви дивитеся парламентський телеканал Рада, це проєкт власний погляд. І в нашої студії Юрій Зозуля, президент Української Федерації вейкбордингу і воднолежного спорту. Вітаю вас, пане Юрію. Воднолежний спорт він досить такий зрозумілий, ніби то да для українців. А от вейкбординг дещо нове поняття. Ось ви принесли вейкборд, а цю дошку на якій власне займаються. В чому особливість порівняно із серфінгом, приміром. Ну, дело в том, что вейкбординг – это тот вид спорта воднолыжного, когда мы скользим на воде на специальной доске, который последние два десятилетия просто до безума захватил весь мир и покорил его. И на сегодняшний день уже 95% людей в мире, которые занимаются водными лыжами, занимаются именно вейкбордингом. Угу. Именно почему? Потому что, наверное, более зрелищный и безопасный вид спорта себе тяжело представить и он очень легко трансформируется в такие виды спорта как вейксерфинг просто серфинг кайтсерфинг и другие виды воднолыжных э, воднолыжные досочные mm -hmm. такие как тот же самый серфинг Ну, от ви кажете, що нібито і видовищне, да, і м -м -м, безпечне абсолютно для здоров'я не загрожує. Як так можна поєднати? В чому там у полягають трюки? Можливо, якісь елементи? Діло в тому, що медики всього міра признали, що іменно вейкборнінг і вонолежний спорт є однією з найполезніших для здоров'я, тому що воздух, сонце і вода. Соединенные с физической активностью на воде, приводят к тому, что это максимальные хорошие результаты для здоровья, дают, то есть для оздоровления. Это с одной стороны. Во-вторых, все-таки падение там, на горнолыжный склон или с велосипеда, или с мотоцикла, это намного более э, травмоопасно, ну, да. чем падение в воду которая достаточно мягкая и податливая. Ну и самое последнее, не, зря в, именно в водолыжном спорте самый широкий возрастной диапазон. У нас занимаются ребята от 2,5 лет до 87, это в Украине, и до 103 лет зафиксировано в мире. То а как это... от можно с двух лет, с 2,5, да? с 3 лет? Как да. эти занятия? Что Вот прямо ставят их на дошку? Да, технолян, есть специальные да? школы, которые угу. владеют специальной методикой. И как практика показалась, дети некоторые, которые даже не умеют плавать, а держатся только с жилете уже ездят на водных лыжах на досках. Мало того, что водные лыжи и вейкбординг он преображает детей. Тось відкрити школи, которые у нас в Україні работают з 2007 года, показывают, року, показують, що більш заняття для ребенка наверное, літом придумать тяжело, тому що многие дети просто отказываются їхати на море, отказываются ехать к бабушкам, угу. хотят остаться на канатній дороге на воднолежних базах. Ну да, і в Києві так само ж є де займатися. А взагалі, в чому особливість тих таких занять? Це якась особлива можливо, методика для дітей саме. Да, мы как федерация по-другому подошли к развитию этого вида спорта. И, наверное, поэтому мы вот буквально, если посмотреть, что как вид спорта, вейкбординг зарегистрирован всего в 2008 году у нас в Украине. И вот за 4 года мы видим такое массовое паломничество людей, которые начали заниматься и катерной версией. Которая является очень дорогой версией, потому что все-таки э, катер, ну и оплата бензина, и оплата водителя, стоимости стоимость катера достаточно высокая. И новая версия, канатная версия, когда э, ребята катаются за канатной дорогой. Это так называемая студенческая версия, где могут уже и студенты, и школьники, и дети себе это позволить. Угу. Почему? Потому что электротяга, она достаточно дешевая. И вот с момента появления вот таких вот парков, так называемых вейк-парков, угу. э, этот вид спорта при, приобрел такое взрывное развитие. То же самое произошло и в Украине. А девчат много среди но Но хочу сказать, среди вейкбордистов много девчат. Ага. Тех, кто катаются, не очень много, а тех, кто находится постоянно на базе, их очень много. Почему? Потому что а, мы создали а, такую тусовку, комьюнити комьюнити Таких здоровых, позитивных, серфовой атмосфере. Uh -huh. И вот эта серфовая атмосфера, она является притягательной для молодежи. Современная музыка, современная одежда, шорты, спас жилеты все это, скажем так, вносит какую-то такую молодежную символику и все это привлекает, как и молодежь мальчиков, так и девушек. Мало того, что мальчики, как замечено, лучше прыгают всякие сальто, когда на вы берегу девчонки? сидят девушки, да. а девушки всегда находятся среди мальчиков, потому что они хорошие в хорошей физической форме, почти всегда физически здоровые и психологически адекватные. Как обладнаны эти паски безопасности? Какие-то, возможно, еще защитные от падения элементы? Ну, скажем, для простого катания на воде достаточно спас-жилет. Угу. Но если вы уже выполняете какие-то сложные трюки, тогда вам нужно еще шлем. Но, в принципе, вид спорта настолько безопасный, что на сегодняшний день, наверное, найти более безопасного вида спорта тяжело. Ну, шахи, да, от ми говорили перед тим, але ви кажете, що можна око виконати. Да, якщо заснути, то можна гласити. Але все ж таки, які тут можуть бути небезпеки? От, є якісь застереження до такого виду спорту для людей, у, кого, у яких якісь вади певні зі здоров'ям, хребет або спина болить? Чи можна займатися? А, ви розумієте, ми розглядаємо зараз тільки вейкборд, а у нас є ще так ніборд. Это когда вы стоите на коленях. Есть скайски, когда для людей, у которых есть проблемы с функционированием, там, скажем, позвоночника или каких-то коленных суставах, они могут кататься на других видах. То есть видов винольжных снарядов достаточно много. И вот у нас в ближайшее время в Украине будет проходить первый экстрим-фестиваль Free Games. Он будет проходить в Киеве. Mm -hmm. И он будет включать и детские соревнования, к самому младшему участнику будет три года, и будут э, включать и именно людей с ограниченными физическими э, способностями. Почему? Потому что именно э, катание на воде для вот таких людей, которые имеют определенные ограничения в физических возможностях, оно является наиболее безопасным. Поэтому э, вейкборд и, э, и водный лыжный спорт он включил в себя максимально социальный. Диапазон, то есть люди, которые не могут себе позволить, они могут кататься на канатных дорогах, не могут позволить катера. Он соединил в себе максимальный возрастной диапазон, mm -hmm. все-таки от 2,5 лет до 103 Он объединил в себе максимальный э, диапазон с э, физическими э, способностями, то есть любой физической подготовки. То есть мы можем прийти, как вы на пляж приходите, угу. и абсолютно без физической подготовки покататься на водных лыжах. Вдразу? Сразу же можете покататься. И при этом это будет абсолютно не травмоподобно. А если, например, людина хвора и это приховали, какие-то проблемы с криптом, а потом, не дай бог, что-то случилось, кто отвечает за это? Ну, дело в том, что в, на профессиональных базах, когда вы покупаете билет, вы покупаете сразу и страховку. То есть вы уже моментально застрахованы именно на этот проезд. Поэтому, если что-то произошло, его обязательно доставят вовремя там и так далее. Но я хочу сказать, что за наш восьмилетний опыт практики, а, вот такого профессионального использования, у нас, у нас таких случаев не было вообще. Поэтому да, да, даже люди с проблемным криптом, они, наверное, просто не могут стартовать, поэтому они просто не подходят. Насколько, в целом, тяжело так само стартовать, да, заниматься, сделать этот первый крок физически? Нужно какой минимум этой физической подготовки иметь? Ну, вы знаете, я думаю, что здесь даже не обязательно одного раза подтягивание на перекладине. Почему? Потому что, ну, э, скажем, стойка воднолыжная, а она, кстати, вот именно сама воднолыжная стойка, она достаточно интересная. Почему? Потому что она позволяет разворачивать плечи, угу. э, прогибаться назад. Ну, то есть, вот как, э, в принципе, представляем мы идеальную фигуру, да? угу. вот приблизительно это и есть воднолыжная стойка. Но в то же время тягу, которую мы ощущаем, это не, не подтягивание на перекладине, это тяга вперед. А легкая податливая вода, это приводит к, которая приводит к скольжению, она не создает сопротивления. Угу. Поэтому любая абсолютно физическая подготовка – на э, водной доске. Мало того, что есть специальные воднолыжные э, э, канатные дороги, специально для начинающих, где у нас стопроцентный выход. То есть э, нету ни одного человека, ни пожилого, ни молодого, ни маленького, ни ребенка, ни горбатого, ни беременного, чтобы он не стартанул на водных лыжах. Они все стартуют на водных лыжах. Почему? Потому что это правильная технология, правильная методика. И она есть у нас в Киеве и uh -huh. очень активно. А ее разрубляли раньше, где ее разрубляли. Ну, у нас родина считается Соединенные Штаты, а именно по канатным дорогам это Германия. Uh -huh. Поэтому этот опыт мы как бы перенимаем оттуда. Но и в то же время у нас есть очень много украинских наработок. И если, например, сказать, то у нас каждый день на базе. становится впервые на водолыжи порядка 150 человек. Ничего себе. Вот такая производительная. Их градация да. так само, да, від наименьшего до Да, Мостичного. да, то есть у нас а, есть специальные так называемые квоты для а, классов школьных, для студенческих а, групп. Вы можете в эту квоту попасть, это утренние квоты. И вы можете начать для своей группы зарезервировать время на канатной дороге. На специальной канатной дороге, которая 100%-100 поставит и людей на водные лыжи. Мало того, что мы предлагаем сделать такой экстрим викенд вашей команде, вашей телепередаче. Просто возьміть ми зробимо там, та ну, барбекю і навчимо вас кататися на водних лижах. Ви удивитесь наскільки це просто і наскільки це... ну все сьогодні зараз і ще от зараз ж Олімпійські ігри вже йдуть, вже завершуються Хоча, але все одно деякі неолімпійські види спорту прагнуть вступити і бути олімпійськими. Як щодо воднолижного спорту від бортингу? Це є одним із не знаю такою метою. Ну, вы знаете, олимпийские виды спорта – это действительно, скажем, топовые соревнования высоких достижений. Но и водолыжный спорт всегда стоит рядом рядом э, и постоянно демонстрируют свои возможности вхождения в олимпийскую семью. Но на сегодняшний день э, международный олимпийский комитет считает, что пока еще недостаточно он развит по всему миру для того, чтобы его использовать в олимпийских играх. Но тем не менее хочется сказать, что э, мы можем сравнить э, сколько людей занимается не олимпийскими видами спорта и альтернативными видами спорта. Мало того, что если рассматривать со стороны ракурса пользы государству Uh -huh. То есть сколько у нас людей занимается брейкдансом? Сколько занимается скимбордом, сколько вейкбордом занимается, это массовые виды спорта среди населения. Ну, а некоторые виды спорта, например, олимпийские, которые, толкание с ядра или там метание копья или стрельба из лука, да, это более куларные виды спорта. Поэтому вейкборд так получилось, что это отличный не олимпийский вид спорта, который очень модный, очень современный. Но он же является и альтерна... в области альтернативных видов спорта тоже одним из самых угу. популярных. Какие сейчас перед вами задания номер один, номер два на первых позициях стоят? Это рубить и для федерации для всеукраинского развития спорта. У нас две базовые задачи базовые. Это первое установить порядка 200 канатных дорог по всей Украине. Это сделает этот вид спорта национальным. Угу. То есть это даст возможность в каждом регионе попробовать, что такое вейкборд, а то, кто попробовал вейкборд, обычно назад не возвращается. То есть... второе это попросить и проработать так законодательную нормативную базу в этом государстве, которая Абсолютно не приспособлены для воднолыжного спорта Вот эти все ограничения по прибрежным зонам mm -hmm. Они настолько, скажем, ограничивают возможность развития вот на берегах озер Что многие воднолыжные базы просто не могут существовать Поэтому мы со стороны федерации делаем все для того, чтобы изменить эту законодательную ошибку mm -hmm. Потому что чем же, как только не воднолыжным спортом, и заниматься на этих прибрежных зонах По більшому счету. І це відличніше рекреація, яка там дають і закалювання, і здоров'я, і mm -hmm. учить плавання у людей, і дають фізичну нагрузку. А, а наше законодавство, воно не совершенно там планеває. Зрозуміло, два... да. З приводу навіть якості води, от зараз київські пляжі закривали, там було дуже брудна, нібито з підвищенням температури, не можна купатися. А вейкбордингом можна займатися, коли, наприклад, купатися не можна. Есть вимоги такие конкретные до якості воды? Конечно, то есть мы абсолютно подчиняемся всем санитарным нормам, которые есть в государстве uh -huh. для создания пляжей. Другий, другой вариант когда мы создаем наши базы в местах, где есть проточная вода. Потому что все эти ограничения они в основном касаются закрытых водоемов, где рециркуляция воды происходит, uh -huh. скажем, достаточно долго. Ну, и еще один фактор, который говорит о том, что воднолыжный спорт очень позитивно действует даже на природу. Когда воднолыжник катается, он опускает брызги. Тем самым он аэрирует воду. Вот то, что мы видели в аквариумах. Да? И на водоемах они именно воднолыжники на канатных дорогах, на электрической тяге способствуют биологической регенерации воды. И поэтому вот там, где кататься воднолыжники, вот эти вы сейчас придете на базу. У нас всегда мы гоняем рыбаков, потому что рыба, которая хочет дышать, а воздух ей дает в как бы, воднолыжник на своей акватории. Мы там как бы являемся соседями, грубо говоря. Для здоровья еще чем корыстно? А, О, а, а, а дело в том, что вы понимаете, увлекшись, скажем так, среди июня в жаркую погоду, обычно человек не может остановиться дальше. И он входит в сентябрь, а потом в октябрь. Ну и вы не заставите человека заниматься закаливанием просто так. Но если он занимается вейкбордингом, и это у него, скажем так, адреналин. И это и увлечение он потихоньку входит 8ень потихоньку входит в зиму и вот последний у нас например команда которая в прошлом году закрывала сезон она закрывала 24 декабря и при этом никто никому не рассказывал что надо лезть холодную воду или упрашивать них сами, сами все при ребят и просят включить нам канатную дорогу потому что мы хотим пока ну ладно мы с пробуемпотим скажем че так сочины так я вам дякую затащу дуже по а... Докладно, прямо дуже докладно розказали про вейкбординг. Я вам дуже вдячна і вам бажаю теж займатися і досягати нових вершин в цьому виді спорту. Нагадаю, гостем студії був Юрій Зазуля, президент Української федерації вейкбордингу і воднолижного спорту. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.